Итак, всем привет, с вами я Фарка, сегодня мы с вами поиграем в игру под названием Орион. Да, мне посоветовал ее Орион, и еще мы играем в нее, Я тоже поиграл немного, построил себе дом офигенный. Убиваем их, убиваем. Окей, нафиг. И вот такую я уже пещерку прокопал, даже там у меня наверху видели дом. Еще, если мы подеремся, походим где-нибудь, и мы я получу точнее новую О, паучки. Вот их, если вы будете играть, их можете не бояться. Делайте каменный меч с одного удара, вы убиваете их. Смотрите, опа-опа-опа. Вот и все, всех поубивал. А вот потом... А вот сейчас мне уже надо бояться, потому что... Ну, вы сколько у меня мясо этого. Я, кстати, нашел уголь. Хотите прикол? Уголь это очень редкая вещь. Да. Так давайте все же пойдем, подождем, пока мы вылечимся. Пойдем дальше их тащить. Вниз. Мне нужно написать все второго Я Хочу уже пользоваться луком. Лук сделал. А и можно пользоваться только со второго левела. Прикиньте. О, гномик за меня. А ну, вот такого паука я уже убивал раньше. Вот убил. Порошок невидимости. О, я смогу сделать зелье невидимости. Там, кстати, у меня есть мой ход. Я его уже порыл. Можете увидеть. Вот. Вот он. Где? Один. я а, разорвал Вот. Тот. А этот, чё, за... это Это паук, надеюсь. А, вот такой вот голем. Сейчас скажу, покажу Вот такой вот голем, можете не бояться. Он играет за нас. Если вы видите красного, я вам еще покажу. Он есть, я проходил, он очень глубоко. Если вы найдете красного, он злой, его, его опасаетесь. А вот этот вот такой доброго цвета, он наш. Вот видите. Вот так вот так. Вот, так. Пошел. Моя броня. О, а вот эти вот... Они, походу, наш. Они, походу, мои. Кожа шлем, сейчас все починим. У меня уже много чего есть. Вот видите, он светится так красиво. сначала оказалось, что это какой-то призрак злой. А вот там вот внизу красный я увидел. ему открою путь? Где плохой тут есть? Где плохой? Еще открою. Так, да, блин. Что ж такое жирно? А? Я хотел. Вот, видите, там вот красный должен быть вспомню, тут был... А, нет, тут а этот... Лучик долбанный. Кстати, мне уже похавать опять. Почему-то он туда не походит. Не долетел. Не фартануло. Мам, пойдем ко мне. Вот идиот, а. Я опущу сейчас к ним. И начну их Вот, видите, вот нашли, нашелся уголь. Если уголь видите, сразу не, не думайте. А, он будет быстро попадаться, вы его фиг найдете. Уголечек, а, хорошо. Уголек это очень хорошо. Я вам отвечаю, это очень хорошо. грибы. <с coherence> о, да, о, да, детка. Все говорил, как будто я еще кончу, блин. Смотрите, я нашел железо. О, да. О, да. О, да. Железо. Да. Давай добывать. Все это был железо. Паучки, эй паучочки. Все затащили. Голем со мной, вот гад. Извини, Голем, Он а мне уже залезть что... Фух, вы это видели? Это было круто. Стой, учище блин, Давай, на боль Да, затащил. Фух, фух. Я не могу остановить, пока идет заживление. А когда идет заживление, мне нужно уходить отсюда. Блин, зачем вы идете ко мне? Фу, молодцы, молодцы, молодцы. Не надо ко мне. Вы что, я ж, я ж плохой. Так что сейчас ко мне пойдет. Идиот! Блин! ё -мо! Вы видели, сколько у меня уже было полосок? Еще у меня будет там мало. О, не, не так уж и мало. сделал вот так. Если что, чтобы быстренько поменять. Вот рода. все, все, пошли. Идите ко мне, скоро вас батька накажет. Я батя. Опускаемся вниз, где там голем меня ждет. Начинается мочилова. Ну ч, давай, давай, молодец. Давай, еще, давай, иди. тут мне еще четко 200 будет и. Почему вас так много, 아? а? вот маленький паук еще наносится, жесткий Угон, почему-то. Вот он пусть не идет ко мне. Я его не люблю. Он мне никогда не нужен. Вот когда я буду целым, полностью целым, тогда, может, пусть идет. А пока дети нафиг. Зомбик. Ну, их-то не очень сильно боюсь. Они там не такие вот сильные. Ну, пусть идет ко мне. Давай, иди, иди. иди. Я, походу, управляю. Бил. да! И у меня 209, все, батя! Я батьки скоро буду! Шл нафиг! Вот, все, фиолетовый, иди сюда! Ч ты? Фиолетово! Где фиолетовый? Где фиолетовый? Давай, ч за ко мне давай, ну-ну-ну! Скоро будет новый левел.

а что то такой жирный, а? Ладно. Фига, сколько зомбарей, еще повеселюсь. Это... Есть, вы достигли второй уровень свиток, 5 штук. Да, детка, я сделал это. Бу -бу -бу. Ну, что, давай. Тащи. Я его тащила без бани. Его это увидели. Все, я по пойду еще поч лучше починю. У меня закончилась шерсть. Ладно, ничего страшного вообще сходим за шерстью. Дальше уже 428. Ну, окей. И на этом, я думаю, мы увидим. Нет, не будет заканчиваться. Я посмотрел, сколько времени, все очень мало времени прошло. Давайте еще поиграем. Вадли. Почему мне дали такое тупое имя? Я хочу Far Ну или Кирилл. В крайнем случае. Давай, дожди, дожди, Поднимаемся к себе домой. О, наконец-то мой дом. Дом, милый дом. Видите, какой у меня красивый дом. Пойду схожу наверх. Вы же знаете, зачем мне наверх. За этими долго. О, свисты, значит, уже утро. Смотрите, я придумал какую ловушку для кроликов. Точнее, не я придумала, а так построилась, и я ее увидел. Нужно нам сначала найти жертву кролика. Где кролик? Кролик. Он такой... Утро. Хорошо, это утро. Утро это хорошо, хорошо, хорошо. То есть пока ждем кролика, добудем немного дерева. Да, будем так добывать. О, Давай, давай, тащи. Кто здесь бачка? О, вот, вот кролик. Берем, короче, мы меч, толкаем его туда и его видите, куда он прибежит. А я походу далеко от этого места. Вот, вот она. Видите, он когда напуган, он бежит в ту сторону от меня, поэтому вот так вот на блоке считается. И мы его убиваем спокойно. Ждем новую жертву. Кстати, я увидел тут, я забыл железо. Где она? Я не вижу железа. Я помню, я помню, в вилле со мной. Вот, железная руда нашел. Почему моему брату, который сейчас со мной стоит тут вот и смотрит. Так, давайте. Проще мы добываем еще это. Опа. Вот так вот. Как бачка. А что там листок застряли? Окей, давай, добываем. И добыли все. Все добыли. Кролик. Ты почему не ко мне не идешь? А, вот давай, вот это. Кролик, Роджер. Вот, да, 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 да. Нет, не сюда, чувак, ты куда? Бойся мне, бойся мне. Да куда ж ты? Да ты не туда побежал, чувак. Урод. тут тот не туда побежал, ладно. Да будем все мы. Сейчас я пока доб добываю немножко полразика. Да, и пойдем обратно в пещеру, когда будет ночь. Потому что днем я обычно добываю ресурсы. И кроликов. Как вы видели, я истратил всю шерсть. Пока был в пещере. А у меня было ее много, много, Кстати, не Я там добываю все. -вот. У меня только два. Я могу... У меня только два. Ладно, почунись, я починюсь, себе полностью ботинки. Ой, штанишки ботинки, блин, штаны нужно починить. А потом уже еще три накоплю. Мне нужно убить еще дофига кроликов. Знаете, почему дофига? Потому что мне нужен еще запас. Во. Кролики, ну, ну идите вы ко мне, ну подойди. О, стой, стой на месте, стой на месте. Да, пуканище. Свое подставил. Я вот? И давайте добывать все же то, что нам нужно дерево. Да. Как ни странно, мы добываем дерево. еще все же кажется, что я играю в Майнкрафт. Ладно, куда не побегу. Кролик, иди обратно, иди обратно. О, тебе О, убегай от меня, убегай, убегай, убегай. Убегай, молодец. Чувак, я не труд. только не убегай, ну чтоб тебя. Люди, эти. Я тебя объявляю. Побежал туда, куда надо. И ты побежал туда, куда надо. О, молодцы! Вот такую ловушку я люблю. Я думал, что не, не буду знать, как их убивать. А вот такую вот ловушку получилось. Офигенно, офигенно, если сейчас... честно. У меня тут есть мой дух. Круто беги туда, беги туда, беги. По вот теперь убега в другую сторону. Стр стремительно в другую сторону. Есть. Фу, круто, как же, а. Вот туда. Молодец. Мало. Да закали! Ч он такой база? Наконец-то. Когда все сработало. Давайте дальше добывать дерево. Сейчас вальца. Ресурсы. Обожаю И вот так вот мы все будем быстренько добывать. Я кролика не буду, пока он не залезет туда в мою ловушку. Спрыгивай. Давай, побежал, побежал, побежал. Молодец. Вот эта ловушка просто мечта какая-то. Не ловушка, а мечта. Не, согласитесь, как вот так можно. Ох, круто, как же. Люди, вы не представляете, как же это круто. Стоп. У У них все забито. Ё-моё. мне можно выбросить? Чего мне можно Хм. Вопрос. Железо не буду у вас Ладно, вы уже пересвет, ты и... не знаю, сейчас как пользоваться. Шесть, четырнадцать штук, офигенно. Слушайте, ребятки, да это офигенно. Да беги, не бойся, ё-моё. Убежал, гад. У -у -у -у. Куда ж ты побежал? есть мясо. Слишком много мяса. Ладно, так как я набрал да, фига ресурсов, кому понравилось, ставьте, ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. А с вами был я, Фаркрай. Всем удачи, всем пока.